тебя кнопка. Собственно, вот этот нож, он в руке, ну, в моей руке, он лежит идеально, там рукой ничего нет. Все, у меня вот это вот чувство, которое меня бесило, когда у меня клипса, у меня оно ушло. У меня, значит, нож, соответственно, выглядит... У меня есть доработка вот этой клипсы своя. А это крепление идет к этому ножу, да, в смысле? Это отдельное крепление, покупается там французское. А это не ваше, да, разработка? Нет, я свое такое разработал, но еще не реализовал, у меня в пластике сделано, там, с блокировками со всеми. То есть я его ношу вот так. У меня карман не рвется он, вот как. Если бы я носил его на клипсе, у меня уже все здесь. Понятно. А так у меня вот так вот нож висит, все. Достал. Все, что знал, рассказал. Значит, еще тоже интересно, я перед рассказом, наверное, вчера, потому что я все это ночами печатал, потом, думаю, елки-палки, я делаю. А тут мягкая пружина, а еще там какие-то косяки. А может, это никому не нужно. Столько времени, 10 лет работал на все это. Значит, а эта штука сейчас, ну, этот нож, он сыну отдан в качестве, потому что он спонсировал мою разработку. Значит, и его он приносит, я начинаю щелкать, у меня не зря все хорошо работает. Потому что давно уже в руках не было вот эти вот пластиковые печатки, ну, может, это не про то. А вот интересный вопрос вам, как изобретателю даже. Вот, если вам не секрет, сколько ушло вот, реально затрат пока на текущий момент? Вот порядок хотя бы, чтобы другие понимали вообще какая-то, так сказать, цена вопроса. Так, да. если что-то изобрели, и вы хотите, вернее, хотите испортить свою жизнь, то есть вы изобретите и давайте это делать. Это все. Ну, испортить в смысле. То есть это достаточно большая сумма, да, получается? У меня на оборудование и патенты, наверное, миллион плюс-минус. Да. Ну, плюс к тому я этому посвятил просто, то есть я работал над этим сколько лет, без зарплаты. То есть миллион это уже чистыми затратами, еще плюс еще и время, которое не считаем, да? Время, да. Там ресурсы какие-то сторонние. Зарплату взять поможет, допустим, на 6 лет, ну, посмотрите, сколько получится. То есть это достаточно затратный проект вообще получается. Нет, ну вот этот нож, он самый дорогой, который вообще есть. В смысле, как понять дорогой? Дорогой в плане, вот если его оценивать вот затраты, вот это вот, ну это же экспериментальный пока нож, внизу правильно? важно, то есть вот это венец сейчас. Других Да, нет. да. Вот пирамида внизу, да. выход вот этот. Соответственно, стоимость его выше, чем все ножи, которые я видел когда-либо. Ну это показатель, то есть чтобы вот 10 лет жизни, да, порядка миллион рублей прямых расходов, там не считая косвенных всяких, да. Вот как бы вот 100 тысяч в год получается, как ни крути, уходило денег. Ну так, за 10 лет миллион наберется уже, я так просто говорю, что это достаточно затратная вся история получается. Чтобы... Но ситуация следующая. Если изобретатель одержим как я, то он не сможет ускочить. Если идея попала в него, она проросла, то есть она начинает развиваться. То есть, на мой взгляд, вот это вот все каким-то образом само проросло. Но вот эта идея пришла, а потом началось вот эти вот самые дуги, откуда я это узнал? Вдруг неожиданно приехал. Потом неожиданно эти самые лапки, вот этот механизм. Как его можно применить? Я 3 дня там в пандемию еще спрятался. Вот, 3 дня там пил кофе, ел шоколад, думал, какая пружина его должна туда, значит, крячить. То есть это такая вот одержимость, которая, ну, не знаю, она окупается или нет, но... Даже не заснешь, да? Спать не можешь нормально. Невозможно, все время... Тебя долбят и все, да. Сегодня мысли. Я опять не спал, потому что у меня в голове крутился, как бы можно было пружинку получше взять. Ну вот, ладно. Ну да. Не будем о больном. Постоянно варится. И вот вы приходите к производителям, они такие циники, потому что у них же бюджет продажи, да, они говорят, типа, ну я продам максимум 10 ножей таких, да, на рынке. И вот здесь уже цена как бы... Не, ну им же нужен раскрученный бренд. Вот есть какой бренд раз, два, значит, затраты у них очень высокие. Ну это все-таки же не массовый нож, да, будет? То есть это не то, что там прям будут по сотне штук покупать его.
В смысле, Вот этот сам нож, да, я говорю, он же не массовый сам по себе, да, как бы. ну, вы знаете, если бы условно поставить парк ЧПУ небольшой, его запустить, это производство можно, это же, ну, реально ЧПУ там и нормальные станки, которых на вибрации не вбиваются фрезы. То есть у меня нет никакого образования там станочного, я вообще прикладной математик образования, и ни сном, ни духом я не занимался. Но вот оно работает. И это можно делать, в принципе, на производстве, на мой взгляд. Ничего там нету. Естественно, его себестоимость, она опустится. Это не будет 35, это будет, ну, для меня 35, такой народ считает 50. Вот, она опустится, не знаю, там, тысяч, может быть, до 15. Ну, 10, то есть, но 6 тысяч он не будет никогда стоить. Нет, 6 тысяч точно нет. Ну, При всех, так сказать. при всех, да. То есть порог 10 тысяч где-то Ну, минимум, это да. фактически механизм, он немножко похож на часы, но часы механика ее найти меньше, чем нормальная механика. И она еще каленая все. Соответственно, каленое все, оно приводит к поводкам, к дальнейшей доработке, там, снятию нагара, то есть это не латынь, конечно. Но, не знаю, на мой взгляд, если бы я в свое время увидел этот нож, я, наверное, заплатил большие деньги, чтобы извини, когда они у меня были. А история началась где-то в 2010 году? 2012 год, там, я тему на форуме завел, связанную с замками. И вот эти все замки, они опостылили, и я говорю, давайте изобретем что-то свое, какой-то первый нож. Народ вроде загорелся, еще что-то стали. Вот. А в результате, ну, как обычно бывает, изобретатель, то есть я засыпаю, 2 часа скидываюсь, и мне приходит в голову вот эта идея. Ничего себе. Все. А это как бы выясняется, это была и вот это ноу-хау ваше, да? Так и было, да? Не было. На самом деле это механизм. То есть это вот механизм, он может быть применен, например, в этих самых доводчиках. Единственное, что я не стал его запускать туда, потому что он реально блокируется. Если кто-то где-то заблокируется, что-то случится, плохой, очень легко себя будет чувствовать, поэтому я даже не стал запускать, потому что, да, закрыл дверь, и все, она заблокировалась. Нужно, кстати, специальным деблокиратором делать. То есть это просто вот механика, то есть отбывать. Ну, вот опять же, это самая ось, которая стягивается, фиксации резьбы. Тоже очень полезная штука. Это новый способ фиксации резьбы, не было. Ну, то есть, вот я считаю, что вообще в целом, то есть работа так, глобально рассматривать нельзя. Но это где-то найдется. Но это слабо решить. Анатолий, ну все равно интересно. Вы же будете еще участвовать, да, на клинках, на других? Я... Значит, сейчас все зависит от какой-то партии я выпущу, наверное. Не знаю, она будет, конечно, небольшая. Потому что станок токарный, который сейчас покупается, где сейчас мастер делает из Краснодара, Сергей Лиманский. Вот, он берет китайский станок, там шабрит и устанавливает контроль. То есть мне, конечно, нужно будет на нем сделать вот этих подшипников, выпустить, понять, как они, собственно, если их производство. Потому что, конечно, с подшипниками сразу нож выигрывает вот с этим. Ну, у кого они еще есть. Вот, посмотрим, как пойдет, насколько вообще с этим можно заниматься. Если пойдет, возможно, я обращу на это внимание. Если нет, я оставлю как портатив. То есть, ну, оборудование есть, желание есть, выпускать буду, но... Хорошо, спасибо. Спасибо.